Друзья, всем доброго дня! Мы находимся на Меретинской набережной. Здесь строят самый современный, самый интересный комплекс на побережье Черного моря. Это комплекс апартаментов Монтера. Сейчас мы просто проходили мимо, и я хочу вам рассказать. Вот на сегодняшний день очень многие рекламы связаны с покупкой недвижимости в Дубае, Турции, Северный Кипр, Южный, просто Кипр и так далее, другие страны. Но я вам хочу сказать, это хорошая альтернатива. В России мест таких ровных, с таким пляжем и так близко к морю практически нет.